какое здоровенное, туда сувать можно все что угодно. Далее. Друзья мои, нормально сегодня денек. Ты что, погожий, солнышко светит. И не растет трава. Только нам она сейчас не нужна. И духи, и вино, и Ирина недавно приходила поздравить заранее. Вы не соизволили прийти в 23 числа. А что, да? Вы не пришли 23-го, а Ирина заранее позаботилась. Глядите, это гранат нам принесла Ирина. Молодец. Мы любим таких подписчиков, мы их ценим. Мы им во всем стараемся помочь, подсадить, скажем так.